Добрый день, друзья! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня будем готовить голубцы из молодой капусты. Листья молодой капусты гораздо легче отделяются от вилка и требуют более щадящей тепловой обработки, а времени на их приготовление уходит чуть меньше. Получается очень сытное и вкусное блюдо. Кстати, можно заморозить такие голубцы, и тогда у вас всегда будет на подхвате уже практически готовое вкусное блюдо. Останется лишь приготовить соус и потушить до готовности. Для приготовления возьмем небольшой качан капусты, фарш, рис, лук, морковь, перец, соль, томат, сахар. Сначала сварим рис. Вместо риса я использую булгур. Так вкуснее и полезнее, а технология подготовки одинаковая. Хорошо промыть, залить водой и поставить на сильный огонь. Когда закипит, огонь убавляем и варим, пока вода полностью впитается в рис. Он становится мягким, но не разваренным. Лук нарезаем небольшим кубиком. Я беру 2 луковицы. Количество ингредиентов в этом блюде можно изменять. Морковь трем на крупную терку. Обжариваем лук в небольшом количестве масла на среднем огне, периодически его помешивая. Затем добавляем морковь, перемешиваем и тушим все вместе пару минут. Половину зажарки я отбираю для фарша в отдельную тарелку, чтобы она чуть остыла. К оставшимся овощам добавляю томат. Его можно заменить на 2 столовые ложки томатной пасты, разведенные 100 граммами воды. Обязательно добавляю неполную столовую ложку сахара. Солим, перчим по вкусу. Тушим все вместе на среднем огне 2-3 минуты. Затем выключаем. Возвращаемся к фаршу. Добавляем к нему отваренный остывший булгур, либо рис, тушеный лук с морковкой, солим, перчим и тщательно перемешиваем. Начинка для голубцов готова. Теперь осталось дело за последним – подготовить капустные листья. У меня небольшая головка капусты весом 200 кг. Вырезаем кочерышку, для этого делаем вертикальные надрезы по краям, чуть скашивая их к середине. В большой кастрюле доводим воду до кипения. Капуста должна в ней окунаться до половины. Опускаем капусту качаном вниз. Даем так провариться пару минут. Затем переворачиваем. С помощью 2 вилок отделяем листья, которые хорошо этому поддаются. Пока достаточно, убираем качан, оставшиеся листики притапливаем и варим пару минут. Убираем листья в отдельную миску. Сюда же отправляем снова качан капусты и снимаем с него листики уже знакомым нам способом. С остывших листьев срезаем толстый стебель. У меня листья большие, поэтому я предпочитаю делить их пополам. На край капустного листа кладем столовую ложку фарша. Подгибаем с 3 сторон и заворачиваем конвертик. Листья, которые поменьше, я не разрезаю, просто кладу в фарш и заворачиваю его, как и остальные голубцы. В итоге у меня получилось 23 штучки. На дно емкости, в которой будут готовиться голубцы, выкладываем половину соуса. Сверху выкладываем наши заготовки. Поливаем оставшимся соусом и заливаем водой.
так, чтобы она покрывала все голубцы. Тушим до готовности и нужной вам степени мягкости овощей. На это может уйти минут 20-40. В кислой среде все тушится гораздо дольше. Обязательно нужно пробовать подливу и добавлять по вкусу, чего не хватает. Сахар, соль. Я, кстати, добавляю еще пару листиков лаврового листа. Подливка должна получиться кисло-сладкая и в меру соленая. Проверяем на готовность. Подаем горячими или теплыми со сметаной и зеленью. Блюдо получается сочным, сытным, нежным и аппетитным. Готовится оно примерно так же, как и классические голубцы, лишь с небольшими отличиями. Вместо томатной пасты можно использовать свежие помидоры. Соус получится более свежим, легким и ароматным. Просто бланшируйте помидоры, мелко их нарежьте или измельчите блендером, а дальше следуйте этому рецепту. Друзья, если вам понравился рецепт, ставьте лайк. Делитесь видео в соцсетях, не забудьте подписаться и нажать колокольчик, чтобы получать уведомления о новых рецептах. С вами была Неля, всем приятного аппетита!